Здесь помещения разные. Это был единственный музей э, в Украине, музей Красного Креста. Но так как, собственно, сейчас прошла война, то требовались очень серьезные, поэтому использовали как, как сладкое. Здесь у нас, собственно, аптека. Здесь еще одно, тоже забита под завязочку. А здесь работает отряд быстрого реагирования. Здесь происходит, мозг, скажем так, мозг своего рода. Вот мы работаем. Так, теперь я покажу вам наше убежище. Аккуратно. Тут вы пережидаете обстрелы. Да, да? да. Здесь почистили, вынесли все, выложили, выбросили, сделали здесь именно убежище под гражданских. Вот на матрас, вот такой вот виде. Это у нас типа кухня получилась, типа, ну, типа камбуза. Кстати, рекомендую. на самый главный человек, второй после Бога, наш кок, который готовит все. А что готовите? Супы, каши. Ну, вот гороховый хумус был, у нас гороха было много. Все, кто что принесет. Хлеб пекли сами волонтеры тоже дома. Я самоучка, но все пальчики облизывают. Тоже говорю, можете попробовать. Суп у меня сегодня гречневый. У меня сын, он уже тут три года. И когда при первом же 24 февраля, при первой же бомбежке, он говорит, ну что, куда? Давайте в Красный Крест. И вот вся семья сюда пришла в Красном Кресте. Сейчас вся семья здесь. У меня дочка, которая помогает мне по кухне. У меня жена, которая общается с людьми там. Ездили, бегали, доставали, привозили. И успевала отдавить еще. Плюс проводили обучение отрядов, да? Конечно, тренинг Конечно. Посты. Два раза в неделю проводили тренинг заняться рядом. Готовились к тому, что ну, очень сильно боялись того, что город начнет раскатывать. Вот что сейчас очень то происходит. Поэтому готовились к тому, что будет проблема.